2 сентября – день окончания Второй мировой войны, а 3 сентября в стенах Чувашского госуниверситета прошел диктант Победы, приуроченный к знаковой дате. Почему так важно проводить диктант Победы и как к нему относится молодежь? Подробности в репортаже Дамира Хантимирова. Диктант Победы имеет огромное значение для многих людей, которые неравнодушны к истории Великой Отечественной войны. Диктант позволяет восполнить пробелы в знании истории военных событий не только среди подрастающего поколения. Самое главное – это популяризация и отношение к истории Великой Отечественной войны. И здесь мы большую роль отводим участию именно школьников и студентов, и молодежи в целом. Потому что зачастую некоторые исторические факты, некоторые фамилии уже выпадают из учебного курса. Поэтому, конечно же, и активно вовлекаем наши школы, обращаемся к вузам, учреждениям и спорту для того, чтобы они участвовали в написании диктанта Победы. В диктанте Победы мог принять участие любой желающий. В 10 корпусах Чувашского госуниверситета порядка 600 человек приняли участие в этой акции. Одна из активных участниц – студентка первого курса факультета русской и чувашской филологии и журналистики Анастасия Смелова. Я считаю, что каждый человек должен принимать участие в подобном мероприятии, поскольку это наш долг, и мы все должны знать всех своих героев, благодаря которым мы живем сейчас под мирным небом. Участникам было предложено выполнить за 45 минут 25 заданий. Вопросы были посвящены датам, событиям военной географии, историческим личностям, плакатам военной эпохи, художественной литературе и памятникам монументального искусства. Дамир Хантимиров, Алексей Апанаев, Республика.